Спортсмены сражались в четырех возрастных категориях. Здесь были и ребята 7-8 лет, и опытные 18-летние бойцы. Некоторые из них дрались за медали, а другие – за бесценный опыт. Бойцы со всего Крыма приехали в Севастополь, чтобы защитить честь своего города. Я приехала из села Табачного, занял первое место в, три, в категории 32 килограмма. Я приехала из города Евпатории, э, хочу получить большой опыт. Э, попасть в сборную Крыма очень желаю сильно. Севастопольцы были фаворитами и главными претендентами на победу в Кубке. К турниру они готовились усердно. Перед ребятами стояла главная задача – попасть в сборную города для участия в общероссийском турнире. Наши спортсмены выделялись среди соперников как физической подготовкой, так и теоретической. В Севастополе знают исконные традиции тайского бокса, в том числе и ритуальный танец. «По правилам Российской Федерации тайского бокса, э, танец совсем не обязательно исполнять. Но ну, это любительская федерация. В профессиональном в мой тай, да, э, перед боем э, исполняется танец вайкру, так называемый, почитание учителя, зрителей своей школы. Э, те ребята, которые, дай бог, вырастут, и по, по, вот сейчас двое со мной летят в Таиланд, будут там драться на профессиональном ринге, два малыша, а они там будут да, исполнять вайкру». Основные финальные поединки прошли 1 марта. Севастопольцы взяли большинство медалей в личных соревнованиях и главный общекомандный кубок. Достойную конкуренцию хозяевам турнира составили симферопольцы и Евпатарийцы. Лучшие спортсмены попадут в сборные команды Севастополя и Крыма, которые отправятся на Кубок России. Он состоится в конце марта в Калининграде. Денис Остроушка, Дмитрий Лилека, Севан Формбюро.